Один ко мне тоже пришел, говорит, потяну. А у самого ручки трясутся и слезки капают. Но зато, когда тонул, не кричал «тону». И тонул красиво, как в «Титанике» Ди Каприо. Не страшно, а? По его еще горячим следам опуститься на дно Мариинской впадины. Или вы думаете, я вам сердце отдам обратно с маленькой незаметной ссадиной? Ну что вы молчите? Вы же уже в беде. Вы же уже в моих глазах вселенную видели. Ладно, можете меня раздеть. Только вот не надо снимать на видео. Бессилие, бровь на суп, верность проса, любовь песок. И если верность дана лишь псу, то может быть моим верным псом? Страсть, насилие, страх не суть, а нежат, бросят, сосут весь сок. Мальчик, ну как я тебя спасу? Я сама тут на волосок от бессмертия. Пей красу мою, прозу, рифмы острее сок и... Уж сам себя образуй, не катись в откос колесом. Мне по комнате копоть. По нраву гравий мучат кучами тучи, а лучше б гучи. До обеда обычно я умираю, а потом коли-колит, звони, голубчик. Мне обрыдло, не быдло, мне в веки ветхо. Ритм мой падает, видно, остынуть стыдно. Хоть бы раз поплакаться в человека, так ведь выскажут, не солидно. Мне не в то, а в то. Мне и милость в минус, бросить в спесь, жестокость, да только плоскость в кость. Говорят, что поэзия — это вирус. Так не звони мне, голубчик, покайся, брось. Thank you.
Вот этот мальчик, вот этот год. 4 родинки на предплечье. Ты хочешь петь и смеяться вечно. Портфель твой полон, подол твой клетчат. Весна приходит, труба зовет. Ни этот мальчик, ни этот век. 4 пачки за пару суток. Сквозь дождь и ветер, сжимая зубы, все ищешь сути, смешная сука. Все ищешь сути, не глядя вверх. Тихой поступью к пристани, к морю вниз, чтобы зимы мимо и нервы в стяг. Я устала прятать свой мазохизм в голубых снегах и в утренних новостях и на цветках в локтях. Меня так хотят чьи-то мальчики. Эпикриз моей нервной болезни давно готов, и доктор знал, что идет на риск. Он подшит в медицинскую карту том, где написано, что меня ждет потом. И какой бедой станешь ты среди льдов Петербурга, не выполнив мой каприз. Мне все чудится. Он спасет меня, приручит. Я ж ему одному от себя отдала ключи. Мне все видится, приручит он меня, спасет. Изнутри меня червь грызет, меня боль сосет. Я дрожу поутру, не спав и не вижу стен. С каждым днем холодеет, пустеет моя постель. Я не вижу стены, дрожу, дрожу поутру. Я теперь не нужна ему, нелюбимый труп. Я прошу у Боженьки, Боженька, ну дай мне сил. Вот бы он вдруг позвал меня, вдруг спросил. Вот бы он, ну хоть раз еще, в меня поглядел. Но у Боженьки много других неотложных дел. Си и фа диез. Thank you.
Утро пахнет табаком, летом, домом. Из окна в меня глядит небо. И остановилось навсегда время. Только ты и Бог, и никого, кроме. Пленкой сон, он ловит зор в своей сети. И не ждать бы рифм, быть вне, выше. Просто слушать, как ты мне дышишь. Ты и Бог, и оттого теплей ветер. И включить рыб, глядя друг другу в рты. Если произойдет взрыв, чур виноват ты. Строчка «Поехала за поля, и если произойдет сбой, в мире останется один взгляд». Ой. Можно вписать в ромб. Я пью тебя игрой губ, и мой тугой и цветной гул рвется одной из бомб. Ромб можно вписать в круг. Я бьюсь в тебя в крутой грунт. Это большой и больной труд так полюбить вдруг. Все. Спасибо.
через вторую очередь.